Yeah.
Шивасари Гора Бхактивиндаки, Шиши Радха Кришна Го Гопа Гопинас, Шамакун Гарикун Гир Говраники, Ганга Майя Намайки, Майпранамари Дамаки, Матур Вриндаван Дамаки, Парушоттам Читта Джаганатхпури Дамаки, Бхакти Деви Тулси Махараники, Брихат Мриданга Transcendental Book Distribution K, Vishadam Distribution K, Харинам Санкиртан Ягья K, Ялача Шриши Нитайни Май Сундар Ки, Шриши Лакшинар Шингадева Ки, Шриши Гванитай Ки, Нюрнабадвип Дхама Ки, Шрила Прабхупад Вьясапуджа Ки, Шрила Прабхупад Вьясапуджа Махатсава Ки, Нитай Гоура Премананди. All glory to the assembled devotees. All glory to the assembled devotees. All glory to the assembled devotees. All glory to Shri Shri Guru Guranga, all glory to Srila Prabhupada. Madhava Kunjabihari Yasodhanandana, Raja Janaranjana. Jamuna Tiravana Chari. Jamuna Tiravana Chari. Jayo Radha Madhava Kunja Vihari Jayo Radha Madhava Kunja Vihari Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Vajikacharya, Vashyatara Satasri Sima, His Divine Grace, Iskan, Founder Acharya, Esi, Bhaktivinanta, Swami Shri Prabhupada ki, Ananda Kodi, Vaishnava Vrindaki, Namchara Shri Hari Rash Thakur ki, Prems Gaho, Shri Krishna Chaitanya, Prabhuni Chinanda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasari, Gaur Bhaktivinda ki, Shri Shri Radha Krishna Gopina, Shamakun, Radhakun, Giri Govardhan ki, Vrindavan Dham ki, Mathura Dham ki, Navarvi Mayapur Dham ki, Ganga Jamuna Maya ki, Bhakti Devi ki, Tulsi Maharani ki, His Divine Grace, ISKCON Founder Acharya, Srila Prabhupada ki, ISKCON BBT Founder Acharya, Save the Whole World, Srila Prabhupada ki, Srila Prabhupada's Vyas Puja Festival ki, Appearance Day of Srila Prabhupada ki, Gaur Premanandi, All glory to the assembled devotees. All glory to the assembled devotees. All glory to the assembled devotees. All glories, all glories to Sri Guru and Gaur. Water. Don't you go. Tell someone else. Oma Gyan Timidandasya Ginangina Shalakaya Jakshuru Militam Jinatas Mai Sigurubena Maham Sri Chaitanya Manobishtam Shtapitam Jaina Bhutale Shwayam Rupa Kadamayam Vedantishva Vedantikam Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyadvaita Gadadhar Shivasani Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Mam Him Shrom Om Fat Om Tataka Hataka Keshaka Jalat Hadaka Lochana Bhadharaka Naka Sparsadu Singha Namostate. Srila Prabhupada ki. Srila Prabhupada's Vyas Pooja celebrations ki. Om Premanandi. Yesterday was the appearance of the Supreme Personality of Godhead, Lord Sri Krishna, Janmashtami Festival. Вчера был праздник Джанмаштами, день явления Верховной Личности Бога, Господа Шри Кришны. Generally, whatever happens after a big event in this material world, what happens afterwards is not very significant. It's actually anticlimactic, we say. Обычно, если после больших событий в материальном мире происходят какие-то другие события, то это не является чем-то значительным в материальном мире. Isn't it? There's some big, big festival. And if anything happens the next day, it's not so significant. Не так ли, если проходит какой-то большой праздник, то что бы ни случилось на следующий день, это не считается чем-то значительным. So yesterday was Janmashtami. Вчера был Janmashtami. But actually today, for the Vaishnavas, this day is even more significant. Но на самом деле сегодняшний день для вайшнавов даже еще более значителен.
For those of us Gaudiya Vaishnavas who are worshippers of Lord Sri Krishna, he's our Ishtadeva, he's our worshipable deity. Actually for us this day is even more important. Для нас, для всех Гаудия Вайшнав, которые поклоняются Господу Кришне, который является Иштадевой, божеством, которому поклоняются, сегодняшний день даже более значителен. And why is that? Почему? Because it is the appearance day of Lord Krishna's pure devotee. Потому что это день явления чистого преданного Господа Кришны. Without the mercy of Krishna's pure devotees, we have no access to understanding what is God. Без милости чистого преданного Кришны мы не способны понять, кто такой Бог. If it were not for the mercy of Srila Prabhupada to come to this world to enlighten us about Krishna, none of us would have had the opportunity to observe the holy, auspicious appearance of the Lord yesterday. Например, если такой чистый преданный, как Шрила Прабхупада, не дал бы нам такую возможность, мы бы не смогли даже праздновать такой праздник, как мы праздновали вчера Джанмаштами, например. So we completely depend upon Srila Prabhupada's grace to approach the Lord. Поэтому мы полностью зависим от милости Шрила Прабхупады в отношении того, как мы можем приблизиться к Господу. Srila Prabhupada expressed this in a very famous statement that he made. Это Шрила Прабхупада выражает в очень известном утверждении, которое он сделал. It was a very humble statement. Это было очень смиренное утверждение. He said, I do not know Krishna, I only know my Guru Maharaj. Он говорил, что я не знаю Кришну, я знаю только моего Гуру Махараджа. And why is that? Because by his grace, his Guru Maharaj's grace, he could understand the Supreme Personality of Godhead. Почему? Потому что по его милости, по милости Гуру Махараджа, он был способен понять Верховную Личность Бога. So for all of us sitting here today, disciples of Srila Prabhupada and grand disciples of Srila Prabhupada, this is the most auspicious day of the year. И для всех нас, которые находятся здесь сегодня, ученики и ученики учеников Шрилы Прабхупады, это наиболее благоприятный день. We're very busy during the year doing sankirtan and doing cooking and administrating. Мы очень заняты в течение целого года, готовя для Кришны, занимаясь санкиртаной и также занимаясь административной деятельностью. Можно подвинуться немного. But we take time off from those activities to come together to glorify Srila Prabhupada and to express our gratitude to him for having saved us from the hellish life of material existence. Но все равно мы выбираем сегодня время для того, чтобы собраться всем вместе и выразить благодарность Шриле Прабхупаде за его милость, за то, что он спас всех от нас от материального существования. Today we can sit together and express our heartfelt devotion to Srila Prabhupada, each and every one of us. Сегодня мы можем сидеть все вместе и выражать нашу преданность Шриле Прабхупаде, исходящей из сердца каждого из нас. We can express our gratitude to Srila Prabhupada. Мы можем выразить свою благодарность Шриле Прабхупаде. We can express our love to Srila Prabhupada. Вы можете выразить свою любовь Шриле Прабхупаде. And we can make our commitments stronger to serving his mission. И мы можем увеличить свои усилия в отношении служения его миссии. So although yesterday was a very big festival in the hearts of the devotees, this is the biggest festival. И несмотря на то, что вчера был очень возвышенный фестиваль, праздник в сердцах преданных, этот фестиваль на самом деле самый возвышенный. This is Vyasa Puja. Это Vyasa Puja. On this day, the spiritual master is honored as a representative of Srila Vyasadeva. В этот день духовного учителя почитают как представителя Шрилы Вьясадевы. Being the Lord's representative, the spiritual master is offered as much respect as God himself. Будучи представителем Господа, духовный учитель получает от своих учеников такое же поклонение и почтение, как сам Господь. Because he can take us to Krishna. Потому что он может забрать нас к Кришне. Without the mercy of the spiritual master, one cannot make any progress in devotional service. Без милости духовного учителя никто не способен совершить прогресс в преданном служении. So, in the case of Srila Prabhupada, our entire ISKCON society is offering him praise and worship this day. И в случае Шрилы Прабхупады все наше общество ИСКОНа предлагает ему свое поклонение и восхваление. He is the founder Acharya.
Он является основателем Ачарьи. Now and in the future, many other spiritual masters will also come in the disciplic succession of ISKCON. Сейчас и также в будущем многие духовные учителя появятся в ученической преемственности в ИСККОНе. But their service to this movement will all be built upon the foundation which Śrīla Prabhupāda established. Но их служение в этом движении будет основано, опираться на то основание, которое сделал Шрила Прабхупада. Everything that the present spiritual masters and the future spiritual masters say and do is based upon the books, the instruction, and the example of Śrīla Prabhupāda. Все, что делают нынешние духовные учителя в ИСККОНе, все, что будут делать будущие духовные учителя, основано на книгах, наставлениях и примере Шрилы Прабхупады. Actually, one cannot act as a spiritual master unless he's a perfect representative of Śrīla Prabhupāda. На самом деле, никто не может действовать как духовный учитель, пока он не является совершенным представителем Шрилы Прабхупады. So we're all indebted to Śrīla Prabhupāda. Поэтому у всех у нас есть долг перед Шрилой Прабхупадой. Actually, the whole world is indebted to Śrīla Prabhupāda. На самом деле, долг перед Шрилой Прабхупадой есть у всего мира. Why? Because he introduced the golden age of Kali Yuga. Почему? Потому что он начал золотой век в Кали-Югу. As you know, Kali-Yuga lasts 428,000 years. Как вы знаете, Кали-Юга продолжается 427 тысяч лет. And it gets worse and worse and worse and worse. То есть 432 тысячи лет, и она все ухудшается с каждым. But fortunately, within that 428,000 years, there's a 10,000 year period, which is called the Golden Age of Kali-Yuga. Но, к счастью, в этом периоде есть 10 тысяч лет, которые называются Золотым веком Кали-Юги. It's like the sunshine in the darkness. Это подобно сиянию солнца в темноте. So what is that 10,000 years of sunlight? What is that 10,000 years of mercy? Каковы же эти 10 тысяч лет солнечного света или 10 тысяч лет милости? That is the Sankirtan movement of Lord Chaitanya. Это движение Санкиртаны от Господа Чайтаньи. It began 500 years ago. Это движение началось 500 лет назад. And it will continue for 9,500 years more. И оно будет продолжаться еще 9500 лет. It is the golden age of Kali Yuga. Это золотой век в Кали-Югу. And who brought the Sankirtan movement to every town and village of the world? Not Lord Chaitanya. И кто же принес это движение Санкиртаны в западный мир? Не Господь Чайтанья. Did Lord Chaitanya spread the Sankirtan movement to every town and village? Did he spread the golden age of Kali Yuga everywhere? Распространил ли Господь Чайтанья это движение Санкиртаны во всех городах и деревнях? Распространил ли он этот золотой век? No, Lord Chaitanya preached in India. Нет, Господь Чайтанья проповедовал в Индии. But this world is very big. Но этот мир очень велик. So he reserved that privilege of taking the Sankirtan movement all over the world for his very dear and pure devotee, Śrīla Prabhupāda. Поэтому он предоставил эту привилегию распространить это движение по всему миру своему очень дорогому преданному Шриле Прабхупаде. It was Śrīla Prabhupāda who actually spread the Sankirtan movement. На самом деле это был Шрила Прабхупада, который распространил движение. By the mercy of Lord Chaitanya. По милости Господа Чайтаньи. He did something that even Krishna did not do. Он сделал то, что не сделал даже сам Господь Кришна. That's how great Prabhupada is. Настолько велик Шрила Прабхупада. Of course, Lord Chaitanya could have done it, but he wanted Śrīla Prabhupada to do it because the Lord likes to glorify his pure devotee. Конечно, Господь Чайтанья мог сделать это сам, но он хотел, чтобы это сделал Шрила Прабхупада, потому что Господу нравится прославлять чистых преданных. Just like the devotee likes to glorify Krishna. Как, например, преданному нравится прославлять Кришну. Krishna likes to glorify his pure devotee. Также и Кришне нравится прославлять своего чистого преданного. It's a type of competition. Это своеобразное соревнование. The devotee wants to make Krishna famous, and Krishna wants to make his devotee famous. Преданный хочет, чтобы Кришна был знаменит, а Кришна хочет, чтобы преданный был знаменит. Krishna wants to make his devotee famous because he wants to show human society what is a perfected soul.
А Кришна хочет, чтобы преданный стал знаменит и известен, потому что он хочет показать обществу, что такое совершенная душа. He wants to make his devotee famous because he wants to show people where they can take shelter to achieve the ultimate goal of life. Он хочет, чтобы преданный был знаменит, потому что он хочет, чтобы люди поняли, где можно принять прибежище, чтобы достичь конечной цели жизни. So Srila Prabhupada worked very hard his whole life to make Krishna famous. Поэтому Шрила Прабхупада трудился всю свою жизнь очень упорно для того, чтобы прославить Кришну. Before Prabhupada came to the West, no one knew who was Krishna. До того, как Шрила Прабхупада приехал на Запад, никто не знал, кто такой Кришна. But now Hare Krishna is a household word. Everyone knows about Hare Krishna. Some accept and some don't, but everyone knows about Krishna. Но теперь слова Хари Кришна стали обиходными словами. Может быть, кто-то принимает, кто-то не принимает, но все об этом знают. Every once in a while, people of this world, they hear Hare Krishna, or they say Hare Krishna, and they make spiritual progress. Так или иначе, почти все люди слышат Хари Кришна или повторяют Хари Кришна, и они совершают духовное продвижение. That is all due to Prabhupada's mercy. Все это произошло по милости Прабхупады. He only glorified Krishna. He never once glorified himself. Он хотел прославлять только Кришну, он никогда не хотел прославлять самого себя. Whereas other gurus and swamis, they came from India and they talked so much about themselves and about their mission. Srila Prabhupada never talked about himself. He only glorified his guru and Krishna. В то время как другие гуру и свами приезжали, и они начинали говорить так много о самих себе, о своей миссии, в то время как Шрила Прабхупада имел желание говорить только о Гуру и о Кришне. He is the perfect example of Vaishnav humility. И он является совершенный пример вайшнавского смирения. Trinadapi sinichena, torapi sahisnana, amanina, manina, kirtaniyat sadahari. This quality of humility is the exalted jewel or ornament that decorates the devotee. Это качество смирения, это возвышенная драгоценность, которая украшает преданного. It is the most exalted quality, and it was shown in its perfection by Srila Prabhupada, who never talked about himself, but only wanted to use every minute to spread the glories of Lord Shri Krishna. И это очень возвышенное качество мы можем видеть в Шриле Прабхупаде, который всегда хотел говорить о Кришне, прославлять Кришну и распространять движение Шри Кришны. But now it is our duty as his disciples and his grand disciples to spread his glories, to spread Srila Prabhupada's glories. Но теперь это является нашей обязанностью как учеников и учеников Шрилы Прабхупады распространять славу Шрилы Прабхупады так же, как он распространял славу Кришны. As Prabhupada made Krishna famous, we have to make Prabhupada famous. Точно так же, как Прабхупада хотел, чтобы Кришна прославился, мы должны прославлять точно так же Шрилу Прабхупаду. Because without hearing from Srila Prabhupada about Krishna, no one can understand Krishna. Потому что без того, чтобы услышать от Прабхупады о Кришне, никто не способен понять, кто такой Кришна. So how is Prabhupada speaking to the whole world about Krishna? И как же Шрила Прабхупада рассказывал всему миру о Кришне? Through his books. Через свои книги. Yes. Just like he quoted his own guru, Bhaktisiddhanta Saraswati. Он цитировал собственного гуру Бхактисиддханту Сарасвати. Bhaktisiddhanta Saraswati said, "The guru lives forever, and the follower of his instructions lives with him." Бхактисиддханта Сарасвати говорил, что гуру живет вечно, в своих наставлениях и его ученики живут вместе с ним. So Srila Prabhupada may be absent from our material vision, but he is very much alive and present through his transcendental books and through his instructions. Шрила Прабхупада, может быть, отсутствует перед нашим мирским зрением, но он присутствует очень явно через свои наставления и свои книги. And everyone can feel his mercy. И каждый может почувствовать его милость. One should not think, oh, Srila Prabhupada, he was here on the planet for so many years, and I never had the good fortune to meet him. Кто-то может подумать, о, Шрила Прабхупада был на планете
какое-то время, но я никогда не имел возможности его увидеть. I'm less fortunate than the disciples of Śrīla Prabhupāda who got to see him and hear from him personally. Поэтому я менее удачливый, чем ученики Шрилы Прабхупады, которым удалось увидеть его лично и услышать от него лично. Of course, it was special mercy to see Śrīla Prabhupāda. Конечно, это была особая милость видеть Шрилу Прабхупаду. Just seeing Śrīla Prabhupāda convinced me to give up material life altogether. Just to watch how Śrīla Prabhupāda did every little thing for Krishna. I didn't need to hear any philosophy. I saw here was a perfect, perfected soul, a pure devotee of the Lord. I want to follow him. And I immediately gave up everything and surrendered to him. Только благодаря тому, что я увидел Шрилу Прабхупаду, просто видел Шрилу Прабхупаду, я принял твердое решение отказаться от материальной жизни. Мне даже не надо было слушать никакой философии. Я просто мог наблюдать, как Шрила Прабхупада делает что-то для Кришны. Насколько концентрировано все до мелочей он делает для Кришны. И только одно это убедило меня расстаться с материальной жизнью. But actually the immediate disciples of Śrīla Prabhupāda are not necessarily more fortunate. Everyone can be completely fortunate if they take shelter of Śrīla Prabhupāda's instructions. Но на самом деле этой удачей могут воспользоваться не только ученики Шрилы Прабхупады, которые ее встречали. Каждый может достичь полного успеха, если он будет следовать наставлениям Шрилы Прабхупады. His mercy is just as much present now as it was 25 or 30 years ago. Его милость присутствует точно так же сейчас, как 25-30 лет назад. Otherwise, how have all of you made so much progress in Krishna consciousness? В противном случае, как бы вы все совершили какой-то прогресс в сознании Кришны? Śrīla Prabhupāda's mercy is coming through your Guru Maharaj. А милость Шрилы Прабхупады проявляется через вашего Гуру Махараджа. Just as much as his mercy was present 25 or 30 years ago. Точно так же, как его милость присутствовала 25 лет назад. And I know that for a fact. Я знаю этот факт. Because I can see when you chant Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Prabhupada, Jai Prabhupada, you're doing with so much feeling and affection for Śrīla Prabhupada because you have a relationship with him. You have a personal relationship through your spiritual master. Потому что когда я вижу, я убежден в этом, потому что когда я вижу, как преданные поют Джая Прабхупад, они делают это с такой преданностью, поскольку у них есть личное взаимоотношение с Шрилой Прабхупадой. Isn't it? Everyone here feels very close to Śrīla Prabhupada. Не так ли? Каждый здесь чувствует себя очень близким к Шриле Прабхупаде. Because you have felt his mercy. Потому что вы чувствуете его милость. So Prabhupada is famous not only amongst ourselves, but the whole world is feeling that mercy. Прабхупада не только известен нам, но целый мир чувствует влияние его милости. Actually, the whole universe is glorifying Prabhupada. На самом деле вся вселенная прославляет Прабхупаду. Ibeyash kuksha tribhuvana. Ibeyash kuksha tribhuvana. He is famous throughout the three worlds. Ibeyash kuksha tribhuvana. Он известен во всех трех мирах. Om bhur bhuvaha svaha. From the lower to the middle to the planetary systems, he's famous. Он известен повсюду, на низших, средних и высших планетных системах. Know for certain that all the great devas, the great demigods, like Brahma and Shiva and Indra and Chandra, they were all conscious of Śrīla Prabhupāda's activities when he was present on this planet. Можете не сомневаться в том, что все великие полубоги, такие как Индра, Чандра, Варуна, Брахма, Шива, все они без сомнения знали обо всем, что делал Шрила Прабхупада. Surely they must have discussed sometimes, oh, how Śrīla Prabhupāda is spreading the Sankirtan movement on the earth planet. Have you seen now? He has gone to New York, now he is going to San Francisco, and we've heard he's going to London to preach the Harinam Sankirtan. Вы можете быть уверены в том, что полубоги, они там сверху наблюдали за тем, что делает Шрила Прабхупада, как он поехал из Нью-Йорка в Сан-Франциско, и они с большим энтузиазмом наблюдали, как он распространяет это движение Харинама Санкиртана по всему миру. Is that speculation? Разве это спекуляция? No, because we know the demigods are very interested in Sankirtan, they're very interested in Yajna.
Нет, поскольку мы знаем, что полубоги очень заинтересованы в санкиртане, в яге. Because previously, in previous ages, in Treta Yuga, Dwapara Yuga, Satya Yuga, they used to come to the Earth planet whenever there were big Agnihotras or big sacrifices. They would come and they would sometimes participate and accept the offerings. Потому что в предыдущие века Сати-йогу, Трета-йогу, Двапара-йогу, полубоги приходили тогда, когда совершалось жертвоприношение для того, чтобы принимать подношение. The demigods are attracted by yagya, by things which glorify God. Полубоги привлекаются яги тем, что способствует прославлению Господа. Just like a low-class man is attracted by some party somewhere. Например, низкопробный человек привлекается какой-нибудь вечеринкой где-то. Some boys hear, oh, there's a party on the other side of St. Petersburg. Let's drive over there and engage in a party. Например, какие-нибудь ребята здесь, в Санкт-Петербурге, могут сказать, о, там будет вечеринка, развлечение, надо пойти туда и принять участие. So the demigods, they're very pure souls. Whenever they hear there's a party, a Sankirtan party, glorifying the Lord, well, they want to hear about it. Oh, so there's a yagya, let's go. И точно так же полубоги, они смотрят, о, там тоже собралась какая-то группа людей. Это группа Санкиртана, надо отправиться туда и принять участие. One time there was a big kirtan in London. Однажды в Лондоне проходил большой киртан. And it was Prabhupada was there, the devotees were chanting and dancing, Hare Krishna, Hare Krishna. А Прабхупада был там, и преданные танцевали и воспевали Хари Кришна. So after the kirtan, Prabhupada said, "Did you see Lord Brahma and Narada Muni? They came to the kirtan." И после киртана Шрила Прабхупада сказал, "Вы видели их? Нарада Муни и Господь Брахма были на киртане." So the devotees were scratching their heads. Lord Brahma was here, Narada Muni was here. Yes, they came to the kirtan. They like kirtan. Преданные чесали в затылках, что Господь Брахма, Нарада Муни был. И он сказал, да, они были, им очень понравился киртан. So therefore Prabhupada said that in the London temple they have to have a little vyasa song right next to the altar for Narada Muni or Brahma when they come to visit the temple. Поэтому Шрила Прабхупада сказал, что в лондонском храме вы должны установить две вьясасаны по сторонам от алтаря для Нарада Муни и для Господа Брахмы, если они захотят посетить храм еще раз. And if you ever have a good chance to go to London and see Radha London Ishwara, the Radha Krishna deities, you look, on the right side of their altar, there's a little Vyasasan reserved for Narada Muni. Если у вас будет какая-нибудь возможность побывать в Лондоне, увидеть божества Радхи Лондон Ишвары, вы можете заметить, что по сторонам алтаря находятся небольшие висасаны для Нарады и для Брахмы. So therefore we can say with full conviction, Evayash Kukshu Tribhuvana, Prabhupada is glorified even amongst the demigods and the higher planets. How great a personality he is. Поэтому мы можем с полной убежденностью воспевать Evayash Kukshu Tribhuvana, то, что Шрила Прабхупада прославляется всеми великими полубогами, настолько он велик. He is the greatest devotee. Это величайший преданный Господа. Bhaktivinoda Thakur has said that we can understand a devotee's greatness in how many others he can make into devotees. Bhaktivinoda Thakur говорил, что мы можем понять, насколько велик преданный по тому, сколько других преданных он привел в сознание Кришны. Because he said a devotee, a Vaishnava, is like a touchstone. Потому что, как он говорит, преданный или Вайшнава подобен, подобен философскому камню. What is a touchstone? Что такое философский камень? It's a special stone that anything it touches, it turns to gold. Что такое философский камень? Это особый камень, прикосновением которого вы можете все превратить в золото. I'm sure every temple president in ISKCON would love to have a touchstone. Я уверен, что любой президент храма в ИСККОНе очень бы хотел иметь такой философский камень. Then there would be no financial problems. Тогда бы финансовых проблем не было. Gold, gold, gold. Золото, золото, золото. More books, more prasadam, more temples. Еще книг, еще прасадам, еще храмов. We could fix this new temple up in one day if we had it. Можно было бы этот храм отремонтировать за один день и не испытывать проблем. But a Vaishnava's association is more valuable than a touchstone.
Но общение с вайшнавами намного ценнее, чем философский камень. Because his association can melt your heart. Потому что это общение может растопить ваше сердце и пробудить любовь к Кришне. His association can melt your heart with love of Krishna. Это общение может растопить ваше сердце любовью к Кришне. And that love of Krishna is more valuable than all the gold in the world. И эта любовь к Кришне намного более ценна, чем все золото мира. So Prabhupada was such a devotee. Prabhupada был таким преданным. Actually, anyone who came in contact with Srila Prabhupada, even rough people, even gross people, even bums like Jagai Madai people, they were very much impressed with Srila Prabhupada. На самом деле, кто бы ни приходил в соприкосновение с Шрилой Прабхупадой, любые низкопробные люди, какие-нибудь разбойники или люди подобные Джагай Мадхаю, все они очень впечатлялись тем, что они видели. I personally saw it myself on many occasions. Я был свидетелем во многих таких случаях. We used to arrange darshans when Prabhupada came to Paris or to London or to Rome. We would arrange big people to come and speak with Prabhupada. Обычно мы устраивали даршаны для Шрилы Прабхупады, когда он приезжал в какой-то город, как Лондон или Рим, например. So I saw sometimes they would come to argue. Мы организовывали для него встречи с какими-нибудь важными людьми. Иногда Прабхупада спорил с ними. But Prabhupada was always so expert. He would always get them to agree about Krishna consciousness, and they would take prasadam and leave very happily. И Шрила Прабхупада был настолько опытен, что он заставлял их соглашаться со знанием Кришны, принимать прасадам и удовлетворенными уходить. So he made more devotees than anyone ever made during his lifetime. В течение своей жизни он привел столько людей в сознание Кришны, сколько никто не сделал. И он до сих пор приводит людей в сознание Кришны. And he'll continue to make devotees for the next 10,000 years. И он будет продолжать создавать преданных в течение последующих 10,000 лет. Prabhupada said his books will become gospel. That means they'll become the authorized knowledge about God. Шрила Прабхупада говорил, что эти книги будут как Божьим словом, то есть и как Евангелием, то есть авторитетные книги в науке о Боге. So he's still preaching. Поэтому он до сих пор проповедует. Generally, a person's influence stops when he dies. В основном влияние личности прекращается в момент смерти. There's some big great man, right? He does so many things, but when he dies, his mission, his everything's finished. Например, кто-то есть какой-то человек, который занимается какой-то великой миссией, но когда он умирает, все, в общем-то, заканчивается. But a pure devotee, he keeps preaching even after his physical body disappears. Но чистый преданный продолжает проповедовать даже после того, как его физическое тело исчезает из поля зрения. That's why the judge, there was a judge in Israel who judged Jesus. His name was Pontius Pilate. He said to Jesus, "I don't know if you're more dangerous, alive or dead." Поэтому тот, кто осудил Иисуса, Понтий Пилат, он говорил, что я не знаю, в каком положении ты более опасен, живой или мертвый. He said, because you're preaching so strongly this Christianity now, but if I kill you, then I think people will still follow you. So I don't know if you're more dangerous, alive or dead. Ты так уверенно проповедуешь христианство сейчас, но если я тебя убью, я не уверен, что... То есть люди прекратят следовать тебе, поэтому я не знаю, кто, какой ты более опасен, живой или мертвый. And we see that Jesus, who was also a pure devotee, his mission carried on after he died also as well. И мы можем видеть, что Иисус, который являлся чистым преданным, он оставил тело, но его миссия продолжает следовать до сих пор. But it took 2,000 years for it to spread all over the world. Но для того, чтобы это знание распространилось по миру, понадобилось 2000 лет. But how long did it take Srila Prabhupada to spread ISKCON all over the world? Но сколько времени понадобилось Шриле Прабхупаде, чтобы распространить ISKCON по всему миру? 25 years. 25 лет. So, you can see how great it... Everyone worships Jesus on Christmas Day, every, you know, December 25th. But someday they'll realize how great a personality was Srila Prabhupada. Everyone in the world will celebrate Janmashtami and Vyasa Puja.
Каждый год празднуется Рождество Христово в конце декабря, но когда мир осознает величие Шрилы Прабхупады, весь мир будет праздновать Джанмаштами и Веса Пуджи. So generally a person is considered great in this world because he contributes one or two things to human society. В основном личность становится известной в этом мире, если она дарит миру что-то, какое-то, что-то в одной какой-то области. He's expert in one field. Человек может быть опытен в одном деле. Like Shakespeare. Например, Шекспир. Shakespeare is very famous. Шекспир очень известен. But only within the literary field. Но только на поле литературы. Right. Or Churchill. Или Черчилль, например. Churchill is a famous politician. Это известный политик. Or Beethoven. Beethoven was famous for his music. Или, например, Бетховен, он был известен right? своей музыкой. Only one field. Только в одном поле, на одном or, поле деятельности. Or Einstein. Или Эйнштейн, например. Einstein was famous for his science. Эйнштейн был известен в отношении науки. Or Van Gogh, he was famous for his painting. Или Ван Гог, он был известен своими картинами. So all of them were famous, but they could only do one thing. Все это были известные люди, но они могли делать только что-то одно. They could only do one thing well. Они могли делать хорошо только одну какую-то вещь. But just consider Srila Prabhupada. Но можете посмотреть, что мог Шрила Прабхупада. Prabhupada said he presented a cultural revolution. Прабхупада говорил, что он начал культурную революцию. He presented a whole culture, a spiritual culture. Он дал целую культуру, духовную культуру. He wanted to change the whole Western civilization into Vedic culture. Он хотел всю ведическую цивилизацию превратить в цивилизацию ведической культуры. So he made a spiritual contribution in all these great fields. Всю западную цивилизацию. То есть и таким образом он сделал очень много в разных областях. What was Prabhupada's contribution to the literary field? Например, в отношении литературы, какова была заслуга Шрилы Прабхупады? It's greater than Shakespeare's contribution. А эта заслуга более велика, чем заслуга Шекспира. He translated over 60 or 70 volumes of Vedic scriptures. Он перевел 60 или 70 произведений ведических писаний. All about pure devotional service. И все это касалось чистого преданного служения. He makes Shakespeare look like a tiny mouse. По сравнению с ним Шекспир выглядит как какая-то мышка. Prabhupada's books are becoming more famous than Shakespeare's works. Книги Прабхупады становятся более известными сейчас, чем произведения Шекспира. And how is he more famous than Churchill, who was a famous politician? И как он смог стать более прославленным, чем Черчилль, известный политик? Because he gave us Varnashram Dharma, which is the perfect process for ruling people. Он дал нам систему Варнашрама Дхармы, совершенную систему управления людьми. And how did he give a contribution in the musical field? И что он сделал для музыки? Did he beat Beethoven and Tchaikovsky? Beethoven. You know Beethoven? Yeah. То есть, Beethoven, Tchaikovsky, all these great musicians. You have to wake up. You're putting people to sleep. Каким образом? He made more of a contribution in music than Beethoven, Tchaikovsky, Bach. Он сделал музыки. Он сделал музыки больше, чем Бах, Чайковский, Бетховен, Моцарт. Did he write more music than them? Написал, какие он произведения написал? No, but he gave pure sound vibration. Он ничего не написал, но он дал чистую звуковую вибрацию. All their music taken together is just glorifying the modes of nature. Все эта музыка, которую писали эти великие композиторы, прославляет гуны природы. With all due respect, Mozart, Beethoven, their music is still within the modes of nature. You don't get liberated by hearing Mozart. И вся эта музыка, которую они написали, она находится в гунах природы. Никто не сможет получить освобождение, услышав Моцарта. But Prabhupada gave us
one song, basically. He gave us many songs, but he gave us the most important song. Но Прабхупада дал нам в основном одну только песенку. Хотя он дал много, но одна была главной. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You just listen to this one song, you go back to Godhead. Если вы услышите только эту одну песню, вы отправитесь назад к Богу. So Srila Prabhupada made the most significant contribution to music that any individual has ever made in the history of man. И Шрила Прабхупада сделал вклад в культуру человечества большую, чем любой человек в истории. And what about art? Did he do better than Van Gogh or Michelangelo? You know that? И что же он сделал в отношении искусства? Рисовал ли он лучше, чем Ван Гог или Микеланджело? Did Srila Prabhupada paint very beautiful paintings like Michelangelo? Рисовал ли Шрила Прабхупада картины лучше, чем Микеланджело? Or Rembrandt? Или Рембрандт? No, but he empowered his devotees to do so. Mother Jadarani's paintings are extraordinarily beautiful. Нет, но он наделил могуществом своих преданных, чтобы они делали это. Можете посмотреть только на картины Джадурани. And the subject matter of these paintings is the spiritual world. И тема этих картин — это духовный мир. When you look at Rembrandt's painting, you're looking right into the middle of the material world. Если вы будете смотреть на картины Рембрандта, это взгляд прямо в центр материального мира. It's a window to the material world. Окно в материальный мир. But when you look at Prabhupada's disciples' paintings, it's like a window to Vaikuntha. Wow, Radha Krishna. Но если вы смотрите на картины учеников Шрилы Прабхупады, это как окно в Вайкунтху. Вы видите Радху и Кришну. So Prabhupada was the greatest artist. Таким образом, Шрила Прабхупада был величайшим художником. And what about education? Но что в отношении образования можно сказать? There's so many great people who have introduced techniques of educating children. Столько много людей разработали различные системы образования для детей, например. But what system of education did Prabhupada give us? Но какую систему образования дал нам Шрила Прабхупада? He gave us Gurukul. Он дал нам Гурукулу. He said, if a child goes to our Gurukul, he has every chance in this lifetime to become a pure devotee of the Lord. Шрила Прабхупада сказал, что если ребенок ходит в Гурукулу, то у него есть все шансы стать чистым преданным Господа в этой жизни. If you become a PhD in the material world, Prabhupada said, that's nothing very significant. Шрила Прабхупада сказал, что если вы станете каким-нибудь доктором, то есть получите какую-нибудь степень в этом мире, это не что-то значительное. That knowledge will not save you at the moment of death. Это знание не спасет вас в момент смерти. But if you simply learn and understand that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, and you call out to Him at the moment of death, Hare Krishna, you go back to the spiritual world. Но если вы просто поймете, что Кришна является Верховной Личностью Бога, и взовете к Нему в момент смерти, вы отправитесь в духовный мир. This is what the children are learning in Gurukul. Это то, чему учатся дети в Гурукуле. They're learning love and devotion to the Guru and Krishna. That's all you need. Они учатся любви и преданности Гуру и Кришне. Это все, что им надо. You need to learn how to write, how to read, to do some mathematics, a little geography. Конечно же, надо учиться читать и писать, немного научиться математике, немного географии. But the most important knowledge is to have faith in Guru and Krishna. Но самое главное знание — это иметь веру в Гуру и Кришну. Yasya devi para bhaktir yata devi tata guru. One who has full faith in his spiritual master in Krishna, the full purport of Vedic knowledge is revealed to that person. Тот, кто имеет полную веру в Гуру и Кришну, весь смысл ведических писаний раскрывается для этой личности. If you just learn to take shelter of Krishna, Krishna will take you back to the spirit. Tesham satade yuktanam bhajatam patipurvikam dadami buddhi yogam tam yenamam upayante. To those who love me, I give all the intelligence they need to get out of this world and come back to the spiritual world. Для тех, кто учится полностью предаваться Кришне, Кришна забирает их в духовный мир. Кришна говорит Бхагавад-гите. Те, кто служит мне с любовью и преданностью, я даю им разум, при помощи которого они могут вернуться назад в духовный мир.
So where do you learn to have faith in Guru and Krishna? In Gurukul. И где же мы учимся развивать веру в Гуру и Кришну, в Гурукуле? That's where it all begins. С этого она начинается. Children are very impressionable. Whatever you teach a child, it sinks into their hearts. Дети, они очень впечатлительны. Все, чему вы учите ребенка, это остается в его сердце. So we saw yesterday how much bhakti these children had, how much devotion they had. Вчера мы видели, насколько велика преданность этих детей, их бхакти. They can make adults cry with happiness. Они могли заставить взрослых плакать от счастья. So Prabhupada, he gave the most important education. Поэтому Прабхупада дал нам самое важное образование. So you see what I mean when Chidra Prabhupada, he presented us a whole spiritual culture. Вы видите, каким образом Шрила Прабхупада дал нам всю духовную культуру. And whereas other persons are famous in one or two aspects of that culture, Śrīla Prabhupāda is expert in every single aspect of culture. В то время как другие личности имели опыт только в каком-то одном аспекте культуры, Śrīla Prabhupāda знал все обо всех аспектах. Prabhupāda never thought small. Prabhupāda никогда не думал по мелкому. He wanted to change the whole Western civilization. Он желал изменить всю западную цивилизацию. Can you imagine how brave he was? Вы можете представить, насколько он был He came to America with 40 rupees in his pocket. Он приехал в Америку с 40 рупиями в кармане. With a plan to change America, to change Europe, to change Russia. Everything that people were doing to make it material to spiritual. How brave he was. И в дополнение ко всему у него были планы, как полностью изменить Америку, Россию и все остальные страны мира. Можете представить себе, что была за личность. How much faith he had in his guru in Krishna. И сколько у него было веры в своего гуру и в Кришну. Usually when you want to conquer someone, conquer a civilization, you come with lots of missiles and tanks and infantry and then you beat them up and then you win. Если вы хотите завоевать кого-то, какую-то страну, вы приезжаете с оружием, с ракетами, разбиваете их на голову и потом завоевываете их. But Prabhupada came with only a few weapons. Но Прабхупада привез с собой только несколько видов оружия. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, and some prasadam. И чуть-чуть прасада привез. And he challenged them. Я вам бросил им вызов. Your science is bogus. Ваши ученые глупцы. Your politics is bogus. И ваши политики глупцы. Your educational system is a slaughterhouse. И ваша система образования это скотобойня. Your personal habits are abominable. Ваши привычки отвратительны. Your meat eating, your intoxication, your illicit sex, your gambling, it's all rascal. Ваше мясоедение, интоксикации, азартные игры, незаконный секс, все это мошенничество. He challenged everybody. Он бросил вызов всем. One tiny sadhu was challenging the whole Western culture. Один маленький садху бросил вызов всей ведической, всей западной культуре. How brave is Śrīla Prabhupāda? Насколько он бравый. He's brave because he knows that behind him is Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Но он чувствовал себя так, потому что он знал, что за спиной у него стоит Кришна, Верховная Личность Бога. He can speak strongly like that because he knows that Krishna is there. Поэтому он может говорить так. Он мог говорить так, потому что он знал, что Кришна там. He's a self-realized soul, a pure devotee. Это был чистый преданный, самоосознавший. Just like a little boy is walking with his father down the street. Например, маленький мальчик может идти с отцом по улице, holding the hand of his father, держась за руку отца. And some big boys come by, и какие-то большие мальчики проходят. And the little boy sticks his tongue out. И этот маленький мальчик может показать им язык. You're all stupid boys. Все вы тупицы, мальчики. And they get very angry. Они могут очень разозлиться. The little boy smiling because he's holding on to his big daddy. А маленький мальчик может улыбаться, потому что он держится за руку своего папы. But he's got his father there, so he's protected. Потому что у него рядом отец, который может защитить его. Oh, Raki Krishna Mare K, Mare Krishna Raki K. Śrīla Prabhupāda knew that if Krishna wants to kill you, no one can save you, and if Krishna wants to save you, no one can. Śrīla Prabhupāda знал, что если кто-то захочет вас убить, никто вас. Если Кришна захочет вас убить, никто вас не спасет. Но если Кришна захочет вас спасти, никто вас не убьет. So you could challenge this whole 2 or 3 thousand years of Western evolution.
И он мог бросить вызов всей этой западной культуре и произвести культурную революцию. And win. И победить. Prabhupada is winning. Prabhupada побеждает. Kali must be fleeing in fear of Śrīla Prabhupāda's Sankirtan movement. Kali, наверное, улепетывает от страха перед движением Шрилы Прабхупады Санкиртаны. Because Prabhupada is successful. Потому что Шрила Прабхупада успешно действует. So many scientists are recognizing his philosophy. Столько много ученых сейчас признают его философию. So many politicians are appreciating his efforts. Столько много политиков оценивают его усилия. Even the common man, so many people are now becoming vegetarian. Даже простые люди, многие люди становятся вегетарианцами. Understanding the futility of illicit sex and gambling. Понимают бессмысленность азартных игр и незаконного секса. These are common trends, or common things that are happening in society all over the world. Это обычная трансформация, которая происходит во всем обществе, по всему миру сейчас. It is all because of Prabhupada's preaching. Все это происходит благодаря проповеди Шрилы Прабхупады. Of course, the fight is not over. Конечно, битва еще не кончилась. We have won a few battles, but there's a great war against Maya. То есть прошло еще несколько боев, но впереди еще большая война против Майи. So that Prabhupada has left us that legacy, that is our duty now to carry on his teachings. И Прабхупада оставил нам это указание продолжать и развивать его учение. We get Prabhupada's mercy, but we get the debt also. Мы получили милость Прабхупады, но мы получили также и долг. That's Vedic tradition. Это ведическая традиция. Vedic tradition was that when the father passed away, the sons and daughters would inherit his money. А по ведической традиции, если отец умирает, сыновья и дочери наследуют его деньги. But the tradition in India was if the father had any debts, the sons and daughters had to pay the debt also. Но по ведической традиции, если у отца были долги, то сыновья и дочери должны выплачивать также этот долг. In a Western culture, when a man dies, then, you know, all his debts are also finished. Nobody has to pay his debt. В ведической, в западной культуре, если кто-то умирает, какой-то человек, то за его долги никто не должен расплачиваться. But Indian culture is you get the money from your dead father, but any debts that are outstanding, you have to work and pay them off. В ведической культуре, если вы наследуете деньги отца, вы должны также платить за его долги. So we have all inherited Śrīla Prabhupāda's mercy. И все мы унаследовали милость Шрилы Прабхупады. Prabhupada gave us his books. Прабхупада дал нам свои книги. He gave us his personal example. Показал нам все на собственном примере. He gave us temples. Дал нам храмы. He gave us deities. Дал божества. He gave us Vaishnava association. Он дал нам общение с вайшнавами. He gave us Vrindavan, Mayapur. Он дал нам Вриндаван, Майяпур. Jagannath Puri. Jagannath Puri. He gave us prasadam. Дал нам прасаду. He gave us the holy names. Дал нам святые имена. You see what he's given us. Вы можете видеть, сколько много он нам дал. We were like beggars with nothing. Мы были подобны совершенно нищим. But he's given each and every one of us the kingdom of God. Но он дал каждому из нас царство Бога. An ordinary wealthy man, he can make a few others fortunate. Обычный богач может еще нескольких человек сделать очень удачливыми. But Śrīla Prabhupāda has given you and me the kingdom of God. Но Шрила Прабхупада дал вам и мне царство Бога. Each of us has inherited the mercy of our spiritual father. Каждый унаследовал эту милость нашего духовного отца. But we also have the debt. Но у нас также есть долг. What is that debt? Что это за долг? We have to carry on the mission. Мы должны продолжать миссию. Just as Śrīla Prabhupāda carried on Krishna's mission, we have to carry on Śrīla Prabhupāda's mission. Точно так же, как Шрила Прабхупада продолжал миссию Кришны, мы должны продолжать миссию Шрилы Прабхупады. That is our duty as his sons and daughters. Такова наша обязанность перед ним, как у его дочерей и отцов, и сыновей. We have the mercy, but we have to give the mercy to others. Мы получили милость, но мы должны дать эту милость другим. And as his disciples and grand disciples, we should not rest until all of Prabhupada's plans are successful. И как ученики и ученики учеников Прабхупады, мы не должны отдыхать до тех пор, пока все его планы не будут воплощены в жизнь. At least that should be our feeling, that should be our mood.
По крайней мере, таково должно наше, быть наше умонастроение. That we should not feel that we have repaid Śrīla Prabhupāda for what he's given us until there's a book in every person's hand in this world. Мы должны чувствовать, что у нас есть долг перед Шилой Прабхупадой до тех пор, пока, как, по крайней мере, одна книга Прабхупады не будет в руках у каждого человека. Until all the slaughterhouses are closed and people are eating Krishna prasadam. До тех пор, пока не закроются все скотобойни и все люди не будут принимать Кришна прасадам. Until the other slaughterhouses, the so-called schools are closed and our Gurukul teachers are teaching Krishna bhakti. До тех пор, пока еще одни скотобойни, так называемые школы, не закроются. Until we've пока все не будут учиться в Гурукуле Кришна бхакти. Until we've established many farms where people can come and take shelter and learn simple living and high thinking. До тех пор, пока не будут развиты фермы по всему миру, где люди могут жить и учиться тому, как жить просто и мыслить возвышенно. Until Jadarani's paintings are hanging in every museum of the world. До тех пор, пока картины Джадурани не будут висеть во всех музеях мира. And until Vasudham Prabhu is the mayor of St. Petersburg. И до тех пор, пока Vasudham Prabhu не станет мэром Санкт-Петербурга. We should think big, like Śrīla Prabhupāda. Мы должны думать по-крупному, как Шрила Прабхупада. The disciple has to come up to the highest standard of devotional service. Ученики должны достичь высочайшего стандарта в преданном служении. So this may take us many lifetimes. Это может занять много жизней. That we should be prepared, if necessary, to come back again and again and again to try to repay our debt to our beloved founder Acharya Śrīla Prabhupāda. Но мы должны быть готовы возвращаться жизнь за жизнью для того, чтобы попытаться выплатить наш долг нашему возлюбленному Ачарья Шриле Прабхупаде. We would actually consider it the greatest privilege to take birth again in this world to continue the Sankirtan movement of Śrī Caitanya Mahāprabhu and Śrīla Prabhupāda. Мы должны считать это великой привилегией снова вернуться в этот мир и продолжать эту миссию Шри Чайтанья Махапрабху и Шрилы Прабхупады. So on this auspicious day, let us reflect on three things. И в этот благоприятный день мы хотим обратить внимание на три момента. How great a personality is Śrīla Prabhupāda? Насколько великая личность, велика личность Шрилы Прабхупады? We can see how great he is by what he's done. Мы можем видеть, насколько он велик, потому что он сделал. And what he's doing. И потому что он до сих пор делает. And what he will continue to do. И то, что он будет продолжать делать. Just from that we can understand how great he is. Только так мы можем осознать его величие. What to speak, how dear he is to Krishna. What to speak, how dear he is to Krishna. Что уж говорить о том, насколько он дорог Кришне. One time a devotee asked Prabhupada who he was in the spiritual sky. Prabhupada said, if I told you, you'd faint. Однажды преданные спросили Шрилу Прабхупаду, кто вы такой в духовном мире? Шрила Прабхупада сказал, если я вам скажу, вы в обморок упадете. So let us reflect how fortunate we are to have taken shelter of such a devotee of the Lord. И мы должны осознать, насколько это большая удача принять подбежище вот такого возвышенного преданного Господа. That's the second thing. Это второй момент. First, let us understand Prabhupada's supreme position as Krishna's greatest devotee. Вначале мы должны понять высшее положение Шрилы Прабхупады как великого преданного Кришны. Let us reflect our good fortune to have taken shelter of his lotus feet. Второе, мы должны понять, насколько мы удачливы, что принимаем прибежище в его лотосных стопах. Number three, let us consider today how we will recommit ourselves this coming year to preach Śrīla Prabhupāda's movement all over this country. И третий момент, это мы должны разобраться, как, что мы будем делать в этом году, чтобы сделать все возможное для того, чтобы проповедовать и распространять движение Шрилы Прабхупады по всему миру. We always hear this. Мы всегда слышим об этом. Almost every class. Почти на каждом классе. We have to preach, we have to preach, we have to preach. Мы должны проповедовать, проповедовать, проповедовать. But that's what God did. That's what God's pure devotee did when they came to this earth. Но это то, что делает сам Господь и его чистый преданный, когда он приходит в этот мир.
When God Himself came as Lord Chaitanya Mahaprabhu, He spent His entire life spreading the Sankirtan movement. Когда Господь пришел как Чайтанья Махапрабху, Он потратил всю свою жизнь на то, чтобы распространять движение Санкиртаны. That's what Lord Chaitanya did. He went all over India. Hare Krishna, Hare Krishna, Hari Haraya Nama Krishna, Yadavaya Namaha, Yadavaya Madhavaya Kesavaya Namaha. That's what Gauranga did. Это то, что делал сам Господь Гауранга, когда Он явился на эту планету. He preached to logicians like Sarvabhauma Bhattacharya. Он проповедовал логикам, таким как Сарвабхаума Бхаттачарья. He converted Prakashananda Saraswati, a Mayavadi. Он превратил преданного Пракашананду Сарасвати в Майявади. He defeated a politician, the Chankazi of Navadvip. Он победил в споре политика, такого как Чанкази в Навадвипе. And he went on the street and he delivered Jagai and Madai. И когда он был на улице, он освободил Джагай и Мадхай. So that's what God does when He comes to this earth. Это то, чем занимается Господь, приходя на эту планету. And that's what Шрила Прабхупада did. That's what Шрила Прабхупада did. И то, что Шрила Прабхупада сделал. He left Vrindavan to come to the West. И что же сделал Шрила Прабхупада? Он оставил Вриндаван для того, чтобы приехать. So if it's good enough for God, and it's good enough for God's pure devotees, certainly it's good enough for us. Чтобы приехать в западный мир. И то, что хорошо для Бога и Его чистого преданного, несомненно, хорошо и для нас. If we want to achieve perfection in Krishna consciousness, we have to follow in the footsteps of Śrīla Prabhupāda and Lord Chaitanya. Если мы хотим достичь совершенства в сознании Кришны, мы должны следовать по стопам Śrīla Prabhupāda и Господа Чайтаньи. That preaching mission is what is most important to them. Это движение, миссия проповеди, это то, что для них самое важное. So because we love them, it should be most important to us. И поскольку мы любим их, это должно быть самым важным для нас. So today is a day to reflect on making our vows that we want to become pure in our hearts, free our hearts of lust and anger and greed. Not just that we can become famous as great devotees. No. We want to free ourselves from lust and anger and greed so we can be a very powerful instrument in helping Śrīla Prabhupāda spread this mission. И чего мы должны хотеть сегодня в этот благоприятный день, это освободить наши сердца от гнева, вожделения и зависти, не для того, чтобы стать таким же прославляемым, как такой великий преданный, как Śrīla Prabhupāda, но для того, чтобы помогать его проповеднической миссии. So let us pray like that today. И мы должны молиться об этом сегодня. Here in this country, you are all very fortunate. Здесь, в этой стране, вы все очень удачливы. Materially, things are not so good here. В материальном отношении дела идут не так здесь хорошо. But that's good. Но это хорошо. I've seen that in Eastern Europe now the countries are becoming very opulent like America, and people are forgetting God. They're no longer interested in religion. Я вижу в западных странах, в Западной Европе и в Америке, что в материальном отношении у них все хорошо, но люди из-за этого не интересуются больше ни Богом, ни религией. But things haven't changed much here. Но здесь вещи начали, все начало меняться. You can get a little Coca-Cola or some Nike shoes or something, but basically things haven't changed. То есть что-то начало меняться, но в основном все осталось то же самое. Может быть, можно купить какие-то кроссовки Nike или Coca-Cola какую-нибудь, но в основном все осталось по-старому. People are still frustrated. Люди до сих пор ходят огорченные. And in politics everything is in turmoil. Chaos. В политике до сих пор хаос. It's a very good time for preaching Krishna consciousness. То есть это очень хороший момент для проповеди сознания. So take shelter of Śrīla Prabhupāda's lotus feet on this auspicious occasion of his appearance. Take His mercy and preach all over this country while there's time. Поэтому надо принять прибежище лотосных стоп Шрилы Прабхупады и проповедовать по всей этой стране, пока есть время. On this day you can pray to Śrīla Prabhupāda. He will hear you. Вы должны молиться таким образом Шриле Прабхупаде. One time we asked Prabhupada if we could pray to his Guru Maharaj. He said, "No. He is such an exalted soul. Who do you think you are that you can approach my Guru Maharaj?" Однажды мы просили у Шрилы Прабхупады, можно ли молиться вашему Гуру Махараджу, но Шрила Прабхупада сказал, нет, мой Гуру Махарадж такая возвышенная душа, кто ты такой, чтобы ему молиться?
But then he said, on his appearance day and his disappearance day, I give my permission, my blessing. You can approach him and ask for his mercy. Но затем он сказал, но в дни его явления и ухода я даю разрешение. Можете обращаться к нему. So today all of you can fall before Srila Prabhupada. You beg his mercy that you can become pure devotees and valuable instruments to help him in the mission that he gave his very life for. И в этот благоприятный день вы должны воспользоваться возможностью молиться Шриле Прабхупаде, чтобы стать чистыми преданными и продолжать его миссию, которой он посвятил всю свою жизнь. Молиться о том, чтобы стать хорошим преданным санкиртаной. Молиться о том, чтобы стать хорошим менеджером. Excellent pujaris. Прекрасным пуджарием. Pure and dedicated gurukul teachers. Чистым и таким самоотверженным учителем гурукуле. Good cooks. Хорошим поваром. Good cleaners. Хорошим уборщиком. Everyone's service is essential to the success of this movement. Любое служение очень важно для того, чтобы достичь успеха в этом движении. And Prabhupada's mercy is there for all of us. И милость Шрилы Прабхупады присутствует для каждого из нас. So this is the most wonderful day of the year. Поэтому это наиболее чудесный день в году. So let us go on with the celebrations as much as we can, glorifying Lord Krishna's pure devotee, Shri Prabhupada. Мы можем продолжать праздновать это событие, прославляя Шрилу Прабхупаду настолько, насколько мы можем это сделать. Шрила Прабхупада ки! Ом Вишнупад Парамаханса Паривраджакачарья Ашутара Саттасви Симад is Divine Grace. A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai! Srila Prabhupada's Vyas Puja Mahotsava Ki Jai! Srila Prabhupada's Worldwide ISKCON Ki Jai! Gaur Premanandi Hare Krishna Hare Krishna Srila Radyam Swami Guru Maharaj Ki Jai! So now we're going to offer Srila Prabhupada his Vyasa Puja book. Теперь мы будем предлагать Шриле Прабхупаде его книгу, книгу его Вьясапуджи. The tradition is that we have a nice bhajan, Shri Prahlad. По традиции мы проводим очень прекрасные бхаджаны, Шри Прахлад. We'll sing Guru Vashtakam prayers. Он будет петь молитву Гуру Ваштакам. During that time, we'll show Shri Prabhupada his Vyasapuja book. И одновременно мы будем показывать Шриле Прабхупаде его книгу Вьясапуджи. Then we will read a few offerings. Затем мы прочитаем несколько подношений. Then we'll do the abhishek. Затем мы проведем афишеку. Then we'll have pushpanjali. Затем мы проведем пушпанджали. And then maha arti. Затем маха арти. Then we'll take Shri Prabhupada's feast. Bhadra Bhadra
Shanasa
Sva, Dan Lova Pasya, Gande Gurasi, Charanarinda. Vandegurasi, Charanaravinda.
Васи, Чаранарвинда, Ангелу Васи, Чаранарвинда. Charanarvinda, Bande Gurasi, Charanarvinda. Bande Gurasi, Charanarvinda. Bande Gurasi, Charanarvinda. Bande Gurasi, Charanarvinda. Thank you.
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakti Rindaki Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shyamakunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Vrindavan Dham Ki Bhagadam Ki Ganga Jamuna Mayi Ki Bhakti Devi Ki Tulsi Maharani Ki. В 36 году говорит о ее внутреннем значении. Шрила Прабхупада здесь. Находится истинная тайна Шри Расапуджи.
Когда мы медитируем на трансцендентальные игры Абсолютного Господа, мы горды тем, что чувствуем, что мы являемся Его вечными слугами, и мы радуемся и танцуем в блаженстве. Вся слава моему Божественному Учителю, поскольку это Он, который из своей... с потоком своей милости пронизал нас и сделал наше существование вечным. Давайте же склонимся к его лотосным стопам. Таким образом, конец цитаты, таким образом для членов ИСККОНа и всех его доброжелателей это особенное эзотерическое значение Висапуджи, это празднование беспрерывного потока милости, которое исходит от нашего Божественного Духовного Учителя Шрилы Прабхупады. Каждое из подношений, записано, которое записано в этом томе, содержит свидетельство того факта, что милость Шрилы Прабхупады продолжает свободно течь, оживляя каждого из нас и всех нас в общем. Все движение сознания Кришны. И на самом деле людей всего мира. Так, дети, отсядьте вот туда. Вы очень беспокоите, потому что здесь постоянно что-то делаете. И на самом деле людей всего мира. Его беспрерывный поток милости заставляет нас переполняться радостью и танцевать в блаженстве, в радости и благодарности, точно так же, как в уверенности в том, что Его милость будет продолжать изливаться на нас и протекать через нас до тех пор, пока мы с верой следуем Его указаниям и выполняем Его желания. Большая часть пудж или поклонений высшим личностям или полубогам, смиренно и искренне поклоняясь представителю Ясудевы в радостном настроении, мы получаем благо от вечного крылеющего Господа. Это богатство, несравнимое ни с каким мирским богатством. Господь Кришна удовлетворен тем, что Он видит своих преданных. Господь Кришна удовлетворен, когда Он видит своего преданного, авторитетного духовного учителя, прославленных. И ученики и последователи духовного учителя получают возможность практиковаться в прославлении Кришны, прославляя Его чистого предка. Как Шрила Прабхупада учил нас, мы поклоняемся Ему каждый день на Гуру-пудже с арати, цветами, поклонами, киртаном и личными молитвами. На этом событии, которое происходит каждый год на Висапудже, наши молитвы произносятся публично в форме написанных. Если только тот, кто читает, и тот, кто слушает, действительно желает оценить значение прославления чистого преданного Господа. На этих специальных событиях празднования Висапуджи мы предлагаем эту книгу Его Божественной милости Шрилы Прабхупаде. И несколько нет новую книгу Висапуджи с бесчисленными фотографиями Шрилы Прабхупады. И новую, очень замечательную, и между предназначенную для того, чтобы быть источником вдохновения для всех людей на протяжении целого года. И вместе с другими книгами Висапуджи, предыдущих и последующих, источником вдохновения для всех. Он вдохновляется
несомненно, не пропадут, не будут опасны, и мы почувствуем этот увеличивающийся поток милости, благодаря которому мы можем танцевать с радостью, как Кришна, в пути Господа Кришны. Сурупа Шубабки! Я!
Thank you.
Hare Krishna,
Thank you.
Thank you.
До 20 лет. Hare Krishna. Как вас зовут? Как вас зовут? Where is Mama? Okay, children, just back away a little bit. No, I have to speak. Uttama. Uttama. Avatari, make announcement. Microphone. Microphone, you? Yeah. Uttama Shloka? Yeah. Thank you.
Арджуна и Сарасвати. Ваша мама ждет вас на выходе. Thank you.